Больше 20 лет назад я не была такая умная. Я была обычная, нормальная. У меня родилась семья. И в наследство мне достался красивый парень, молодой, но с наследством. 3 операции, 2 из них на желудке, 2/3 желудка удалено. І 3-я операция общего наркоза на ногах. Ну, бачили очі, що купували. Знаете такое, да? Ну, так получилось. И было все хорошо до какой-то поры времени, было все прекрасно. Мы родили 2 прекрасных девчонок. Но не тут-то было. Оно же о себе дает знать, да? А кто знает такое выражение «путь к сердцу мужчины лежит через желудок», да? Девчонки, любим кормить своих мужчин? А? Чем? Отбивными, еще чем? Что? Чем? Пирожками, еще чем? Тортиками. Смотрите, круто, да? А я же такая же была. Я же думала, ну, нормально. Я же хозяйка, напеку, наварю, нажарю, напарю, наелся. Оп, и тук-тук. Скорая 1, скорая 2, скорая 3. И диагноз панкреатин. Знаете? Панкреатит. Знаете? Все, поджелудочная. Улетела. Привет передала моему мужу. И мне. В 30 лет нам дали инвалидность. Это было очень жутко. Неделями под капельницами, без еды и воды. Кстати, у кого есть с собой водичка? Достали бутылочки, сделали по глоточку воды. Я очень люблю говорить, когда в зале пьют водичку. Молодцы, супер. И правда, это было страшно. Это было очень страшно. На протяжении многих лет мы посещали одно отделение гастроэнтерологии. Нас капали, нас кололи, нас кормили таблетками. Вроде бы лечили, выписали, а нам еще хуже. Бывает такое у вас? Было с кем-то? Лечили, а вам еще хуже. Улучшения никакого. И я сказала: стоп, машина. Что-то идет не так, что-то пошло не так. Надо что-то думать. А что думать? Я молодая, я не понимаю, о чем думать. Ну, доктора. Мы ходили к докторам, мы обращались, нас лечили. Аптек больше. Больных меньше не стало, да? И я сказала: Господи, я не знаю, что делать. Я просто устала. У нас был большой бизнес, и все деньги уходили на больницу. Правда? Жутко. И Бог, Он отвечает всегда. Всегда. На моем пути попались мне люди, которые пригласили меня на одну информационную встречу, где рассказали мне, что правильное питание должно быть у нас. Какое правильное питание? Ну ладно, неважно. Накормили нас правильной едой. Приходим домой. Мой муж такой веселый, я его давно таким не видела. Обычно, если он покушал что-то, знаете, как поджелудочная не работает? Кто знает? Знаете? Жах, правда? Жах. И он такой веселый, а я жду, когда будет плохо. Знаете, я все время жила в страхе. Я много лет жила в страхе. И он говорит: Ира, ура! Я говорю: че ура? Он говорит: мне не тошнит. Мне было приятно очень. Я сказала: так, тут надо разбираться, Ира, надо разбираться. Но у меня же статусов много, я же и жена, я и мама, я и бабушка с 7-летним стажем, да, я и теща уже. Ну давай разбираться, Ира, что же, от чего же зависит наше здоровье? Вот скажите, от чего зависит ваше здоровье? Ваше здоровье. Вот именно ваше здоровье.
Абсолютно верно. Наше здоровье зависит от многих факторов. Есть факторы, которые мы можем изменить, а есть факторы, которые мы не можем изменить. Экологию мы не можем изменить, мы туда не будем идти. А вот то, что мы можем изменить, мы можем, правда. И напрямую наше здоровье зависит от питания. Слышали выражение «мы есть то, что мы едим», и «мы есть то, что мы пьем». И я начала отслеживать, что же мы едим, как мы приготавливаем пищу. Я поняла, что мой муж и моя семья питаются в корне неправильно. Давай что-то менять, давай. Потом пошло все хорошо. Через 10 лет нам сняли инвалидность. Но это был путь 10 лет. Да. Сейчас это здоровый, красивый мужик. И путь к его сердцу лежит снова-таки через желудок, но мы туда кладем совсем другое. И я вам сейчас расскажу немножечко, знаете, как гадалка, о прошлом, о настоящем, о будущем. Что было, что есть, что будет. Я начала думать, почему раньше люди были здоровыми, почему они так пахали, почему были такие энергичные, да, вроде бы еда там какая, казалось бы. Класс. Бабушки, кудрявые волосы. Да, что-то не было так круто в еде, как у нас сейчас. Посмотрите в супермаркетах, что делается. Есть все. Но есть это все нельзя. Правда? Почему? Да потому что в нашей пище питательных веществ нет. Галина Владимировна, она сказала, что мы состоим из клеток, да? Нашей клетке 24/7 нужно пахать, нужно трудиться. Мы спим, а она работает. Для того, чтобы она полноценно трудилась, нам нужны питательные вещества. И их около 120. Я не буду вам рассказывать конкретно что, но это витамины, минералы, это микроэлементы, это полиненасыщенные жирные кислоты, да? Знаете, нет? Круто. Я люблю, когда зал реагирует. Помахивайте мне, что вы знаете. Вот. И нашей клеточке это нужно каждый день. Вот раньше, когда экология была почище, в тех продуктах все это было. Была чистая вода, был помидорчик с витаминками, была морковка с витаминками. Все было насыщено полезным. Когда мы это кушали, то это все усваивалось. Придя на рынок современность, да, все стало совсем по-другому. Быстрый такой темп жизни пошел, что чай, кофе, потанцуем. Угу. Ну, зачастую так, правда? Я говорю, как вы питаетесь? О чем ты, Ира, говоришь? Мне некогда. В смысле? Ну, как это некогда? А что вы хотите потом получить? Так вот раньше как было, да? Приготовление пищи играет роль? Играет. Как готовили раньше? Печь. В печи, в глиняных горшочках. Все томилось. Не жарили ничего. Была олейка, было свежее яичко. Ну, помните? Ну, да? К бабушке приезжаешь, там просто хлебом бездрожжевым этим пахнет, такой аромат стоит. Из печи все уже готово, каша истомилась, да? Ну, просто супер. Вы понимаете, о чем я говорю? Это было. Что сейчас? Жарим. Микроволновка. У меня ее дома нет. Мы с мужем ее выбросили. Жарим, парим, варим. То есть мы стали пищу термически обрабатывать. Фастфуды, конечно, маркеты заполнены, магазины заполнены. Мы забежали, вот знаете, культура питания. На протяжении этих лет я отследила то, что у нас культура питания, она напрочь отсутствует. Ее просто нет, культуры питания. Мы забыли об этом. И кому, как не нам, здесь сидящих сегодня, снова об этом вспомнить? Мы же девочки, мы же мамочки.
и папочки у нас есть. И нам всем очень важно, чтобы наш род был здоровым, да? У меня 2 дочери. Мне важно, каких внуков они мне нарожают. Вам важно? Мне очень. Мне очень важно, насколько будут они здоровыми. Я не хочу за них переживать. Поэтому бабушка занимается правильным питанием. И моя внучка с удовольствием пьет коктейли Дженус. Она их обожает сейчас. Почему? Потому что бабушка сказала: тебе надо. Она спрашивает: Ира, почему надо? Я говорю: потому что то, что мы кушаем сейчас, там нет питательных веществ, к сожалению. Потому что наши земли уже скудны. Угу. Согласны? Нет там ничего. Продукты, которые продаются в маркетах, нет там ничего, дорогие мои друзья. И нам каждый день нужно восполнять то, что нужно нашим клеточкам. Каждый Божий день. Не раз в месяц, не раз в год, а каждый Божий день. Поэтому я в Дженус, когда я прочитала состав, я сказала: Саша, мне это интересно. Помнишь? Мне это интересно. Я хочу этот продукт попробовать. 1 мая мой контракт с компанией, заказ. Приношу ящик в офис с продуктом, распечатываю, заходит клиентка. Ира, что это у тебя новенькое? Я говорю: да не знаю, что-то новенькое получила. Коктейли какие-то, буду разбираться. А маленькие баночки, говорю, а это пептиды, это энзимчики, это ремонтеры наших клеточек. Она говорит: сколько стоит? Я говорю: 1350. Давай. Через полчаса заходит вторая. Ира, что у тебя в ящике? Ящик прям стоит такой на столике. Я его даже не разобрала. Ответ тот же. Говорю: фитококтейли получила, буду разбираться, еще не знаю, не пробовала. Он говорит: давай. Ире нету ничего. Андрей Анатольевич. Ира делает 2 заказ. 2 заказ получилось то же самое. Я говорю: нет, так не пойдет дело. Мы же продукт своего продукта. Кто говорит: я должна попробовать? Я должна попробовать, да? Угу. Мы должны испытать на себе. А у меня не получается. Сначала на себе. Потому что доверяют люди. Доверяют люди, правда. Но это уже опыт. 3 ящик открываю себе сначала, а потом уже дальше. Девчонки знают, у меня продукта не хватает, да, девочки мои? У меня продукта не хватает, правда. Потому что в нашей еде нам только 2 слова сказать. Ты правильно питаешься? А вот скажите, вы правильно все питаетесь? Правильно. Что такое правильно? Тишина. Правильно? Стараемся. Стараемся. Но не получается. Поэтому, как бы мы ни старались, у нас это не получится, друзья. И каждый день мы должны кушать продукт Дженус, потому что он сбалансированный. Продукт сбалансированный. Ученые уже все придумали за нас. Нам не нужно париться, нам не нужно добавлять, нам не нужно отбавлять. Там все уже есть. 1 раз в день вы делаете коктейлик, выпиваете его, и ваша клетка говорит: ура, спасибо, дала, я все получила. Угу. И она трудится на благо нам, чтобы мы были красивыми, счастливыми, здоровыми, веселыми. И чтобы наши дети рождали здоровых детей. Хотите так? Хотите? Ну, конечно, хотим. Ну, чего же вы так прям? Ну, конечно, хотим, правда? И с Дженус у меня, теперь необычная любовь. Та искорка пробежала, теперь я влюбилась. Я хочу здесь быть. Я хочу здесь
не абы таки быть, а я хочу здесь строить бизнес. Больше 6 лет я не обращала внимания на сетевой. Было. Было. И я вернулась в MLM-индустрию. И мне это нравится, потому что Дженус меня покорила, я уже говорила. А продукт, знаете, я не могу даже иногда подобрать слов. Это нечто. Андрей Анатольевич, спасибо. Я вам очень признательна. И для нашей работы он очень необходим. Очень. И для нашей жизни он необходим. Поэтому, может, моя речь не получилась сегодня как диетолога? Ну, простите уж. Друзья, если мы... Вы поняли, что сейчас, да? А что будет? Если мы сейчас не будем кушать этот продукт и не будем нести эту информацию в массы, будет страшно. Будет очень-очень страшно. Уже сейчас много вопросов у людей. Почему? Почему онко? Почему? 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 Я задавала такие же вопросы. Я настолько рада, что каждое утро у меня 7 человек в семье, у меня куча этих баночек, и мы колотим. Я когда уехала, а внучка говорит: Ира, ты надолго? Я говорю: на 3 дня. Она говорит: а кто мне будет вот это вот колотить? Я говорю: дедуля наколотит. Поэтому дедуля там занимается. Друзья, не медлите, не медлите. Быстрее рассказывайте о продукте Дженус. Быстрее. Запомнили? Быстрее. Вот и все. А с питанием разберемся на прямых эфирах. Я вам очень благодарна. Будьте здоровы, красивыми, счастливыми и радостными в компании Дженус, в нашей семье. Спасибо.